Змоги, сьогодні тут бачите. Але справді насправді, проєкт, який називається Мистецькі експедиції, починався тут, в майстер-класі. Хоча мистецькі експедиції не прив'язані до свого конкретного місця, у мистецьких експедицій в цьому проєкті немає конкретного офісу і конкретного місця, де працюють робітники. Ні. Ми збираємо художників, музикантів, журналістів і відправляємося по всім містам України, де нас раді бачити. З пленерами, з виставками і з концертами. Тобто це завдання називається «Плести комунікативними мережами. Я називаю це так, а ну, називається інші журналісти називають це Будувати комунікативні коридори. Абсолютно спонтанний проєкт. І е, виник він власне тут, в майстер-класі, і починався він з зустрічі з Мішелем Терещенко. Саме тут ми проводили першу зустріч. Презентацію книжки Мішеля Терещенка перший олігарх, Ось цю книжку, яку ви маєте сьогодні можливість придбати. Це розповідь про дідуся Мішеля Терещенка, Михайла Івана Терещенка Івановича Терещенка. І власне цю книжку разом з автографом автора ви сьогодні маєте можливість придбати. Початок не тільки мого проєкту, який називається Мистецькі експедиції, тому що рік тому назад я його презентувала як директор з розвитку студії ювелірного дизайну «Гара рук». Але тепер я сміливо кажу, що я представляю мистецькі експедиції завдяки майстер-класу, завдяки Євгену Уткіну, Ірині Буданській, завдяки її підтримці, тому що перший проєкт був здійснені, перша подорож була здійснена саме в місто Глухів. Де, куди ми е, поїхали дивитися, як цвіте льон в червні місяці. І, власне, ті, хто прийшов на презентацію, знаєте, як це відбулося, всі, хто прийшли на презентацію Мішеля, ми тут е, так спонтанно просто кинули клич, а поїхали в Глухів дивитися, як цвіте льон. І тут вже зібралася команда організаторів, і серед них був Остап, І е, ми поїхали в розвідку в місто Глухів. І попали саме на День Європи, в місто Глухів. Уявіть собі, це на кордоні з Росією. Наша перша подорож до Глухова абсолютно нас зачарувала. Ми зрозуміли, що ми про Україну не знаємо нічого, але ми хочемо вже знати. Насилу ми захотіли знати про нашу історію і про нашу культуру. І оскільки культура це майбутнє, я так вважаю, це моя особиста думка, ви можете погоджуватися чи ні. Тому, оскільки це майбутнє, ми працюємо на майбутнє. Я думаю, що людина, яка 15 січня стала нашим з вами співгромадянином, коли загальний тренд ще рік тому назад, ще два роки, завжди був загальний тренд покинути країну, де так все негарно не, не, не влаштовано, так все нелогічно працює. Але ця людина прийшла саме. В той період в нашу країну і стала громадянином саме в той період, коли нам погано. Знаєте, є така англійське прислів'я need is a friend indeed». Тобто, це справжній друг, що в біді з тобою, це справжній друг. Тому я хочу представити Мішеля Терещенка, яка який є справжнім нашим другом, нашим спільним другом, всіх, хто є громадянами України, і е, бути громадянином Франції і бути громадянином України, він нам розкаже, в чому різниця і саме чому. Такие да, спасибо, Людмила. Тяжело говорить а, о этот вопрос, почему я принимал решение получить украинское гражданство. Потому что для меня это очень простое и очень нормальное решение. И, Но пока мы слушали очень красивую музыку, программу, которая была, я чуть-чуть думал, что я могу говорить от этого. Но я буду начинать так. Франция, 150 лет назад, людей заказали Виктор Игу, который известный, известный поэт, автор, писатель Франции, писать поэм где он будет говорить и по Франции, и по Германии. И он согласен, но я не буду вам читать этот поэм, потому что я думаю, что, может быть, есть студенты, вчера, которые слушали уже монолог Бернардо Леви по-французски на полтора часа, там на оперный театр. Я не буду больше по-французски читать, но этот поэм был очень долго очень красиво и Виктор Го начинал говорить по... Алимании, по Германии. И он все-все показал, как были красивые реки, леси, замки, как, ну, все, как история была, была громадная, все это. Все, он ничего не забыл. Все было, очень-очень-очень долго боя по Германии. А по фронте он говорил очень короткий, только очень маленькая слова. Он говорит, а Франция моя мать. И было все. Это было в конце а я думаю, что это одинаково. Я очень обожаю Францию. Я думаю, что все люди обожают Францию. Это, конечно, очень красивая страна. Это самая более э, богатые, которая есть качество жизни, качество э, природы. Но Украина моя мать. И, и когда ваш мать нужно помочь, э, вы не будете спрашивать, где лучше, что делать. Есть только один ответ. Но это, это в принципе не почему. Но я понимаю, что надо от этого чуть-чуть поговорить. Я, э, я, уже, когда я встретил президента Юшенко, была моя 2006 год, мы встретили по вопросу пчеловодства, э, это, и он, он предложил меня за, за обед на его дачу, это была моя месяца 2006 и у меня была чуть-чуть неожиданно, но была была и сразу я спрашивал им, ему, у меня не получить украинский гражданство. Он говорил, Мишель для тебя я делаю на пять минут. Я ждал, но ничего не, не получил. И то я чуть-чуть подумал, я говорил, но может быть этот вопрос я буду сохранить, когда в Украине будет нормальный президент, который будет нормально руководить страну, будет будет может быть более адекватный. И после Майдану пока э, э, украинский народ э, очень ярко выбирал жить по-новому, выбирал жить по европейским пути, э, когда потом, э, после, после президентских выборов, я очень хотел, я не знаю, что делать, но мне очень повезло, у меня есть один друг, который сидит сегодня здесь, который э, передавал мой вопрос президенту. И благодаря Евгению, э, который здесь. Мы э, получили 26 января э, поразительный ответ и декрет, президентский декрет, который давал меня украинскую гражданку. Но э, что для меня важно, это я державный интерес. Я не очень, потому что... Я думаю, что моя семья много делала для Украины, что я, я думаю, мои предки не, не были бы очень рады, если я буду, э, если я буду заполнить аппликации, формы, я буду показать документы, я буду, я буду делать несколько э, экзаменов и так, что это было приятно, что были бы президентские, президентские декреты и что будет для державных интерес. Для меня это очень-очень важно, и я очень благодарю Евгений, который получил это возможности. Почему э, принимали это решение? Я могу, может быть, говорить уже, почему я, почему э, почему не принимать. Э, уже я не принимал это решение для белька, для стат, Ну, есть люди, которые так говорили, стат министром или, или замминистром. Э, абсолютно нет. Я принимал это решение для бит Украины. Украина, и, и, и это для меня важно. Я абсолютно не знаю ничего по, как министры, министры работают, и я буду какой, очень плохой министр, что я, это абсолютно нет моей желания. Я только думал, почему нет. Есть уже история, которая меня чуть-чуть давала возможность подумать от этого. 1800 15 -го года мой прапрапрадед Артемий Терещенко, который, э, который начинал с э, сакарного производства в Украине. Э, он, он был еще молодой, он был 21 лет, когда он был в Франции, ну, да, 1815 -го году, и на все казаки были за Наполеон, да, и они, они приехали до Франции, и там э, мой прапрапрадед видел э, французы, которые начинали Занимается сахарной производством. Он этаблил Наполеонский на план, потому что была блокада, английский блокады, и Франция нужно, нужно получить сахар, что они начинали работать с сахарной производства от сахарной свеклы. Я думаю, что он был, на этот период, он был не женат, он был мародой, он говорил по французски, потому что он учил французский язык для работать на университете Бовеса научный человек Жан-Батист Осе, который занимался сахарпроизводством, он мог тоже жить в Франции. И я думаю, что если он жил бы в Франции на этот период, он был бы очень богатый, там рынок был, там были очень цивилизированные страны, и, и он мог, он несколько казаки остались, остались в Франции. Но нет, он принял решение э, идти обратно в Украину, и начинал заниматься сахарным производством в Украину, потому что было, приятный приятно, было положительно, и было порядки для, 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 людей, для детей, которые нужно кушать. Что это первый например для меня. А второй – это мой дедушка. Мой дедушка все, ну, может быть, вы знаете, но это история, которая на, на книге здесь. Он был очень богатый человек, а когда он был 30 лет, он, был, ну, он руководил все сахарные заводом. было 39 сахарных заводов, более 400 тысяч гектар земли, которые принадлежили ему, это не была аренда на этот период, это была его земли. И э, он, он занимается тоже э, помогать э, э, политический прогресс э, в Украине, и на этот период была тоже Россия. И он был министр э, временной правительства Керенского, как министр финансов и министр иностранных дел. Он, конечно, все потерял с 7 ноября 1917 года и повезлобил что он мог уехать из страны, из России, начала 1918 года и начинать новый жизнь. Он начинал новую жизнь, но он всегда, всегда, всегда сохранил его гражданство, которое на этот период было русское гражданство. Для него было очень тяжело, он был только 30 лет, то он, он, жил еще почти 50 лет с паспортом нонсен, который и беженцы вокруг мира для пути через Но это очень тяжело пути Он жил в Лондоне 1939 году. А пока, пока на этот период Сталин и Гитлер были лучшие друзья, и вместе начинали оккупировать Европу, он не мог, он не мог по его русскому гражданство, он не мог обратно дома. Английские люди говорили, нет, вы, вы, русский человек, вы не можете приезжать обратно в Великую Бритию. Он мог изменять гражданство сразу, потому что он, был известный человек, был самый лучший друг, э, король э, Великой э, он был друг президента Банк оф что он мог меня очень быстро, но он отказался. Говорит, нет, я, у меня родное гражданство, это было на этот период русское, но для его было как украинское, что я буду сохранить это гражданство. И всю его жизнь он жил с э, русской гражданством. То я думал, что если сегодня Белебит для меня возможно изменить мое французское гражданство, которое я получил, когда я родился, для гражданства, которое он так любил, я думаю, что, я не говорю русского, конечно, но украинское, это, это было бы тоже для него приятно. А сейчас у меня, может быть, есть вопрос для вас, потому что почему нет? Почему не выборят украинских гражданство? Почему, почему французское гражданство будет лучше? У вас есть, может быть, какой идея? Ну, мы все согласны, это да. хорошо. Да. Но Украина это, это очень, очень перспективная страна. Я уже живу здесь 12 лет. И не было всегда всегда конечно летку но это это страна где это еще ä, это страна возможности мы можем начинать здесь работая я бизнесмен я, я не знаю ничего по политическим вопросам, но ä, мой жизнь это делать бизнес это и, и конечно это более красивый когда бизнес мы можем сделать какой то красивый красивый э, красивый, концепт, в чем только купить и продавать. Что мне нужно строить бизнес, это что я люблю. А здесь, и я думаю, что было одинаково для моих предки они тоже хотели строить бизнес. Что это фантастический, фантастический страна. Я жил 9 лет в США, я уже получил эту возможность. Только, только США это как Украина, люди так очень быстро все читают, очень entrepreneur, очень быстро начинают проект, но это без душа. Здесь это Америка плюс душа, что это по много более приятно. И, и, и эта страна, мы, мы можем все делать. Очень мало конкуренции, очень мало, потому что мало людей здесь э, занимаются э, конкурировать с вами. Э, потенциал огромный. Очень-очень образованные и, можем говорить, ну, людей, которые хотят работать, которые хотят трудиться. Ну, конечно, важно, важно пригласить работу. Если, если у них нет работы, это, это тяжело. Но если есть возможность поручить стабильную работу, а я видел это в группах, где, где я живу, они все приедут. И, и эта работа для да, них это важно. И они могут работать, я видел это, на очень тяжелых условиях, потому что когда мы начинали работать, у нас не было отопления э, всегда, всегда. Э, они, нам нужно работать и ночь, и день, и субботу, и воскр... воскресенье. Никто никогда говорил меня, я хочу получить лучшую зарплату, я хочу, я хочу, я откажу делать так. Но у меня была маленькая фирма Франция, где было 30 людей. Это было кошмар. А здесь у нас в Лукове 153 работники. Это фантастически. Что я могу демонстрировать эм, уже моим коллеги, французи, что они могут приезжать здесь. И, и кошмар там, там Франция, будет здесь. Хорошие, эм, э, уже решит э, по хорошему пути. То я думаю, что есть перспективы. Э, природа есть все. Специальные группы, все специальные насумщины есть. Все есть. Все, что вы хотите, вы можете мечтать, есть. И тут есть хорошие людей, есть хорошая земля, есть хороший природный ресурс. Сейчас рынки, которые, конечно, нормальные будут на Западе, они, они абсолютно открыты. Это, мы можем подписать договор с Renault, Peugeot, СИТРОЕН. Это абсолютно очень легко делать сейчас. Они фирмы на Западе ждут от Украины. У них есть мотивации для покупателей. Э, что это э, атмосфера вокруг бизнеса, это очень поражительный. Что для меня было абсолютно нормально продолжается этот бизнес и, и делать так. Плюс у меня есть еще один э, мотивации, который очень важен. Э, моя украинская семья была до визы стремлением к общественным пользам. А что я могу делать как француз? Очень мало. А что я могу делать как украинец? Очень много. И я принимал решение, после получения получить украинского гражданства, я принимал решение баллотировать на пост в Миром, Миром в Глубове. потому что этот маленький город, как маленький жемчуг, маленький алмаз, который уютный, который очень красивый, но я не говорю это, потому что мои предки строили половину городу. но я, потому что это правильное месте, где э, есть хороший качество жизни, Ну, Людмила била здесь, она знает, что это очень приятный город, там люди э, э, богате живут, тоже без денег, что э, как я могу, но, но город умирает, умирает, потому что 10 лет назад, был четыре важных важные завода. Ну, завод «Сатурн», завод, который электропанель. А каждый завод был более полтора тысячи рабочих мест. Но только по схеме коррупции, обычной коррупции. Ну какой губернатор или, или депутат будет приватизировать или будет давать какой кредит, который на залог он будет брать имущество, потом они будут все продавать или на металлолом или так, но только как как результат коррупционной схемы мы потеряли 6 тысяч рабочих мест. И люди сейчас, как, что это, они, они все выбрали на президентский выбор жить по-новому, но что это жить по-новому, если нет работы? Это, это только непонятно. Не а Людей сейчас, ну, 10 лет назад, когда я, я пришел в группу, люди говорили по-русски. Они, они все работали ну, или на этот завод, или Россия. Семья были разделены между Россией и Украиной, потому что эта часть России, которая недалеко от граница, это тоже Украина. Что, что, Конечно, семьи были разделены между это, ну, оба страны границы. А сейчас... I ja dumę już, że Majdan klarł oczy na ogazję. To, że z blokow, ma na uczę złowę